Я немножечко расскажу про Диму. Дима пишет не только стихи, он пишет рассказы. Помимо этого он пишет музыку. И он автор пяти, да? Он автор пяти треков на моих стихотворениях, очень интересные, их можно послушать в контакте. Да. Вот. Добрый вечер. Это Юлина как бы затея, это вся авантюра. Я не собирался, честно говоря, принимать участие в этом вечере, но так и получилось, что я здесь, и я буду не стихи читать. Mm -hmm. У меня есть такой цикл, он называется «Кое-что об ангелах». Я буду читать немножко о них, там есть еще два как -то, как -то сказано, но это уже на втором круге. Mm -hmm. Почему об ангелах? Потому что ангелы это, наверное, что-то абсолютное, то, то мы всегда знаем, что это что-то там высокая чистая вот. но я попытался в какой-то мере наделить их э, скажем так человеческими какими-то аспектами да <связывая> <связывая> ну тут в основном все про любовь как бы и, правда, у меня сейчас немножко другая тема да. чуть чуть <связывая> хорошо да <связывая> значит это называется ангел неогил Всю жизнь я ревностно соблюдал правила, исповедовал веру, молился и жил по десяти заповедям. Все делал я так, как велела мне цель сохранить свою душу, чтобы в итоге вознестись в рай. Так и детей я воспитывал своих, и когда погиб на поле брани, кто-то взял меня под руки и отвел в дивное место, красоты которого описать невозможно. Даже не мог я в самых глубоких мечтах своих грезить о том совершенном мире, жителем которого я заслуженно стал. Я прикасался к великим пророкам, что отсюда, из этой безупречной вершины, управляли моим сердцем на протяжении земной жизни. Я видел самого Отца и Сына и Духа. Они даровали мне крылья, огромные, с золотыми перьями, и теперь я мог летать во все дали. Я стал совершенным. Но случилась война, и Всевышний призвал нас в ряды своей райской армии, чтобы сломить орды неверных. Я крушил врагов с особой страстью, я карал их своей рукой от имени Господа, нет числа тем, кого лишил я жизни, и души я прокинул в чистилище. Я был очень усерден и ударил своим мечом очередного, как вдруг защемило что-то в сердце мое. В убитом разглядел я потомка, и дурное предчувствие посетило меня. Но как так случилось, что вдруг мой потомок стал воином вражеских полчищ? как мог он здесь оказаться? Ведь я соблюдал все законы. Я и детей своих так воспитал. Так и застыл я над телом потомка, и вдруг появился Господь. Сын мой, рвение твое было так высоко, что не пощадил ты даже потомка, который последним последнем роду твоем оказался. Я не знал того, великий отец, я лишь старался во славу твою. По нашим законам, доблестный сын, теперь тебе места нет среди нас. Ибо все, чей род присекся, да будут изгнаны прочь из рая. Отдай же мне крылья и возвращайся на землю. Там ты теперь обретешь свое место. Прощай. Я кричал, чтоб простил у меня, я молил о пощаде. Я рыдал и бил по земле кулаками в отчаянии. Но так он ушел, оставил меня навсегда. Теперь я живу на земле и каждый раз делаю новые крылья, чтобы снова добраться до рая. Но они неминуем рушатся, как только я отрываюсь на шаг от земли. Ну вот так.